19 природных пожаров на площади свыше 450 гектаров потушились за минувшие сутки в России. Об этом сообщила авиалесохрана. Наибольшее количество очагов ликвидировали в 8 регионах. На данный момент горят более 800 гектаров леса, в основном в Якутии. В республике бушует 8 из 15 природных пожаров, действующих по всей стране. В их тушении принимают участие свыше 800 человек, около 200 единиц техники. Авиация с ее помощью также в охваченный огнем районы доставляют пожарных десантников. Там они пытаются вручную остановить распространение пламени. Ветер крутит, в раз-два от березы загорается и летит через минполосу. Это очень усложняет работу, поэтому все товарищи растянуты сейчас по кромке. Везде надо четко следить, чтобы шпионы не загорелись.